Приветствую вас, дорогие друзья и подписчики. Хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши комментарии, за вашу обратную связь. Очень приятно, что по последним видео был очень такой большой резонанс со многими. Все проигрывалось на 100%. Многие писали, это, конечно, радует. Напомню, что все наши сеансы, вся наша работа, все видео записываются в потоке энергии рейки и являются целительными. Все ваши энергоструктуры приходят в состояние гармонии, целостности и баланса. И даже если вы где-то что-то не понимаете и не осознаете, в процессе просмотра у вас наступает некое просветление, потом может идти осознание, инсайты. Поэтому не волнуйтесь о том, что если вы чего-то не понимаете, информация вас догонит. Также, если на вас есть какие-то негативные воздействия, какие-то негативные программы, все это нейтрализуется во время просмотра и снимается. Поэтому даже если вы уснете, это хорошо. Сегодня у нас будет такая интересная тема. Что вам идет по судьбе? Или что вам дано по судьбе? Или что к вам в жизнь сейчас приходит по судьбе? Мы сделаем 3 варианта. Вы опять же потренируете свою интуицию, послушаете свои внутренние ощущения, какой вариант вам хочется выбрать. Уже можете сейчас слушать циферку, одну из 3, какой ближе вариант для вас сегодня. И мы посмотрим, что же к вам сейчас спешит, врывается по судьбе. Что высшие силы хотят внести в вашу жизнь. О чем они хотят сообщить. Какой урок они хотят, чтобы вы усвоили, прошли и перешли на другой виток. Или какой опыт вам нужно познать по судьбе. Это такие подсказки будут от высших сил. Давайте посмотрим. Мне самой очень интересно. Итак, 3 варианта. Первый вариант. Второй вариант. И 3-й вариант. Вот так еще положу. Сова, камешек и пирамидка. Вот кому что нравится. Сделайте глубокий вдох и выдох, сконцентрируйтесь, успокойте свои мысли, отпустите все беспокойство. Постарайтесь сейчас вообще ни о чем не думать. И выберите то, к чему у вас идет притяжение. Так, выбрали. Отодвигаю пока 2 варианта. А первый вариант начинаем смотреть. Итак, что же идет вам по судьбе? Ага, карта старшего аркана вышла за пределами иллюзий. То есть сейчас вам необходимо выйти за пределы каких-то иллюзий. Давайте посмотрим, с чем эта иллюзия у вас связана. Так. Уточните нам, пожалуйста, эту карту. Угу. Смотрите, возможно, вы считали, что успех к вам должен прийти
через что-то такое экстраординарное. На самом деле высшие силы вам говорят о том, что ваш успех вас ожидает через что-то очень-очень обычное. Через то, когда вы можете соединить свой разум и сердце. У вас есть, меня могут смотреть эзотерики и целители. Кстати говоря, вы можете использовать свои ресурсы, и пришло время использовать свои ресурсы и начать помогать другим людям. Кстати, у кого есть рейки, вы можете начать о себе заявлять. Аккуратно, спокойно, в режиме обычной жизни. То есть не делать из этого какое-то сверхъестественное что-то, что вот я там занимаюсь рейки, я сейчас вас всех буду исцелять. Нет. Но проявить себя нужно. То есть, возможно, вы в какие-то моменты времени себя закрывали. И вам казалось, что это никому не нужно, что это никому не интересно. Но высшие силы вам говорят о том, что здесь нужно о себе уже заявить. Кому-то, возможно, предложить свою помощь. Если вы видите, что кто-то в ней нуждается, значит, нужно проявить. И вам по судьбе идет успех. То есть неважно это, кто сейчас смотрит, там, кто целитель, не целитель. Кому-то просто здесь идет информация, что соедините свой разум и сердце. Вот здесь вот сердечная чакра открывается. Откройте свою сердечную чакру, не закрывайте ее. Возможно, где-то блокируете чувство любви, потому что сердечная чакра, она всегда говорит о любви. Это эмоции, это чувства. Посмотрите, где вы их блокируете. Вам их нужно открыть, вам нужно довериться своим чувствам и начать их проявлять. Перестаньте их себе зажимать. И через эту любовь, проявленную любовь, когда вы начнете о ней говорить, возможно, вы кому-то очень долго не можете о ней проговорить, скрываете. Вы почувствуете радость жизни вот абсолютно в каждом моменте и в каждом мгновении. Вот здесь, видите, карта обычность идет. Это когда уже идет путь к успеху не через какие-то достижения кардинальные, а когда вы в каждом моменте жизни находите какое-то благо. И это уже приводит вас к успеху. То есть вы становитесь носителем этого успеха. Еще давайте уточним. Карты летают, летают карты. Хотят многое сказать. Говорю тихо, потому что записываю уже в ночи. Меня прям подняли и сказали, вот давай, делай. Может быть, завтра у меня не будет на это времени, поэтому делаю сейчас расклад для вас. Давайте посмотрим еще, что еще идет по судьбе. Да, здесь вам говорят о том, что вам необходимо выйти из состояния молчанки, потому что вот видите, вот здесь вот карта молчания легла на карту короля воды. Это когда эмоции и чувства не проявлены, то есть замкнуты внутри себя. Карта старшего аркана идет. И они не проявлены. А здесь нужно вести себя вот как ребенок, да? Здесь карта невинности. Дети, они непосредственные, они проявляют все свои чувства и эмоции, не задумываясь о том, кто как их воспримет. Вот им хочется плакать, они плачут. Им хочется подойти и обнять кого-то, они подходят, обнимают. Им хочется с кем-то заговорить, они заговаривают. Они не волнуются о том, кто что о них скажет. И вот именно ваша проявленная чувственность, ваша любовь, ваши эмоции, ваше истинное «я», которое вы начнете проявлять, оно ведет вас к успеху. К успеху не только к успеху вообще по жизни, да, это дает, вы приходите в состояние изобилия. Вот смотрите, здесь очень прямая связь. Если вы блокируете свою любовь, любовь – это энергия, которая должна течь.
чем больше энергии любви мы в мир отдаем, тем больше к нам возвращается в другом эквиваленте. Если вы в себе заблокировали энергию любви, соответственно, вы заблокировали себе процветание и изобилие. А вам по судьбе идет. То есть вам необходимо пройти некий путь. То есть выйти за пределы иллюзии. Например, что «Ой, нет, вам в этой жизни радоваться нельзя, любить нельзя». Например, был какой-то опыт не очень хороший, вы себе запретили, может быть, боитесь отказа, может быть, боитесь, что вам не ответят взаимностью. Или просто думаете, вот я сейчас скажу, что люблю, а человек проигнорирует, я получу боль. А вы не думаете о том, что вы получите потом. Вы просто сделаете то, что вам нужно сделать. Не нужно ждать никогда в ответ ни благодарности, ни ответных чувств. Вот у вас есть на душе любовь, вот скажите об этом. И вы через эту любовь начнете радоваться жизни, придете к состоянию успеха, выйдете из состояния молчания, будете действовать как ребенок, непосредственный, искренний. И вы таким образом получаете дорогу к изобилию и богатству. Богатство это не только внешнее. Здесь больше богатства идет внутреннее. А на ваше внутреннее богатство, которое вы открываете, активируете внутри себя, приходит богатство внешнее. То, что вам необходимо, то есть изобилие. Здесь королева огня – это королева щедрости. Вот вам по судьбе идет и любовь, и изобилие. Не отрицайте. Давайте совет для вас. Вытащим. Так, а что у нас на дне-то? Ага, терпение. Достаточно долго уже терпели, а уже, видите, время пришло родиться плоду. Все, уже здесь нельзя держать его внутри себя. Ваши чувства, которые вы держите, они уже должны выйти наружу. Молчать уже нельзя. Все. Иначе это пойдет в саморазрушение. Смотрите, когда мы что-то внутри себя не проявляем, да, например, любовь, соответственно, мы блокируем энергии внутри себя и не даем Вселенной возможности нам что-то дать в жизни. Могут страдать финансовые сферы, может страдать здоровье, может страдать эмоциональное состояние. Поэтому, может быть, тот человек, которого вы очень сильно любите, он является вашим, ну как активатором, да, когда вилочка вставляется в розеточку и пошел ток. Пока вилка в розетку не вставлена, тока нет. Вот примерно как-то так это работает. Неважно, кто это, друг, может быть, вы давно в ссоре, подруга, любимый человек, может быть, кто-то из родителей, может быть, кто-то из родственников. То есть наладить нужно какую-то связь, где вы молчите о своих чувствах, любите, хотите помириться, но молчите. А эта карта вам говорит, что уже нельзя молчать. Вот, пожалуйста, следующая карта идет с колоды. Интеграция. Происходит интеграция, то, что я сказала, да. Здесь вот инь-ян, женская, мужская энергия, а я вам сказала немножко другой пример, когда вилочка в розеточку вставилась и пошел ток. Все. Энергия потекла, свет дали. Сразу дали свет. Я думаю, это настолько понятно, потому что пока вот нет, вы не включаете кнопочку, да, электричества нет, света нет, все, вы сидите в темноте, вот в этой молчанке, и в жизни все не очень хорошо, а вам нужно выйти за пределы этих иллюзий и не настраивать себя, ведь иллюзия это может быть что? Это может быть даже какая-то ваша гордыня, что вы сидите и молчите. Или то, что вы не делаете, но здесь почему-то вот я прям чувствую, по энергетике идет про любовь, про отношения. Потому что я знаю очень многих людей, которые вот любят до безумия, но молчат, вот прям молчат. Приходят, когда говорят, вот не могу ничего с собой поделать, люблю не могу, а вот сказать тоже не могу, потому что боюсь, что там меня не так поймут, не так воспримут. Да как воспримут, так воспримут. По крайней мере, вам уже будет все ясно и понятно. Да, да, нет, нет. Отвергнут, значит, отвергнут. Вы встанете и пойдете дальше. Но переболеете чуть-чуть. Ничего страшного. Никто еще от этого не умирал. Так, хорошо. Давайте теперь двоечки, единички. Я вас благодарю за просмотр. Пишите,
Знаю, что не напишите в комментарии, пишите в личку. Все же скрытные у нас, особенно единички. Так, давайте двоечки, посмотрим вас. Что у вас идет по судьбе? О чем вам хотят сказать высшие силы? Так, тоже у нас тут какие-то двоечки напряженные, прям все в морали, в каких-то рамках. Ну-ка, давайте посмотрим, откроем эту карту, о чем она нам говорит. Что она нам хочет сказать? Не нам, а вам. Так, что у нас тут для троечек? Я что-то не пойму, здесь все, что ли, пришли сегодня у меня такие, которые что-то зажимают? Двоечки, смотрите. Вот вам карта рекомендует отпустить высшие силы, отпустить себя, то есть не зажимать, проявить свою творческую энергию. У вас здесь огромный потенциал творческий. Здесь энергия Творца, здесь туз огня идет, но вы зажали себя и не даете возможности реализовать свои таланты, свои возможности, активировать свои богатства внутренние. Опять выходит так. Я что-то вообще в шоке. Двоечкам тоже идет по судьбе изобилие и процветание. Это, наверное, сейчас меня смотрят те, кто смотрел тему денег. Кому нам было актуально и интересно. Но смотрите, если в первом варианте было больше про любовь, то здесь больше про ваше творчество. Творчество, которое вы где-то внутри себя не принимаете, да? Вам кажется, вы себя обесцениваете. Вам кажется, что у вас что-то все не так, или таких, как вы, много, таких, как вы, нет. Ну вот вы уникальны. И как бы вы что ни делали, вот в любом вашем проявлении будет своя какая-то изюминка. Поэтому не бойтесь проявлять. У вас какой-то есть, возможно, даже в голове большой творческий проект, но который вы боитесь реализовать, опасаетесь. Так, аккуратненько все делайте. Зажали себя прям в конкретные рамки. Вот прям вот, чтобы ни шаг влево, шаг вправо. Вот только так. А вам через проявление творческой энергии, проявление вашего желания, вашей мечты, которую вы давно уже холите или леете в своей голове, у вас уже даже созрел план, как это сделать. Вам это несет изобилие. Опять же, здесь тоже скажу, что это изобилие, это не изобилие внешнее. Вы сначала наполняетесь внутри. То есть открываете внутри себя тот источник изобилия, да, и он начинает, когда внутри вас течь. С чем бы это сравнить? Смотрите, вы находите внутри себя родник, ключ, и он начинает бить, да, то есть начинает течь энергия. И вот представьте, она течет, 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 у вас сосуд внутри был пустой. Но как только вы активировали вот этот родник, нашли его, открыли, да, он начал наполнять вас. Как только он вас изнутри наполнил, он начинает выплескиваться наружу. То есть, когда вы наполнены сами, вам есть что отдать миру. Этот родник продолжает литься через вас, он неиссякаемый. И вы это несете в мир через проявление творческого вашего потенциала, через ваше творчество. Это может быть что угодно, это может быть любая работа, абсолютно любая, но куда вы вкладываете свою творческую энергию, свою любовь. И таким образом к вам начинает из Вселенной поступать уже обратная связь в виде денежного эквивалента, в виде каких-то подарков, в виде какого-то внимания, в виде признания. То есть, когда вы признаете внутри себя, тогда вас начинает признавать общество. И Вселенная вам показывает, что да, ты изобилен, и в вашей жизни начнет все налаживаться. Давайте вам еще совет. А вот видите, на дне колоды клеточка.
Опять же, клеточка. Угу. Клеточка, конечно. Вам показывают, что из этой клеточки тоже выйти нужно. А почему там сидите? Потому что есть влияние прошлых жизней. Возможно, в прошлых жизнях какой-то опыт у вас был неудавшийся. Возможно, вас за это там кто-то сильно ругал. Или еще что-то происходило негативное, что в памяти остался вот этот страх. Но этот страх нужно преодолеть, потому что вам уже по судьбе, вам Вселенная, высшие силы говорят, да уже иди. Ну сколько можно сидеть в этой клетке, которая с открытой дверью? Иди уже и делай, все будет хорошо. Вы и там-то не прошли только из-за своей собственной трусости. Не хватило смелости. Не хватило силы воли. Вот и все. И вот вас, пожалуйста, ждет. Я даже уже начала одну колоду открывать. Ну ладно, это будет вам советом, да? То есть вам нужно выйти из изоляции, то есть проявить свои чувства, свои эмоции, свое творческое начало. Хотя тут даже уже не начало. У вас уже все созрело. В общем, реализовать ту идею, ту мечту, которую вы вынашивали очень давно. И таким образом вы придете, вот ту с радуги, да, когда вы соедините ваши мысли, ваше сердце, и у вас произойдет интеграция, когда вы пойдете вот к этому роднику, который я уже сказала, да, откроете его, он начнет сначала наполнять вас, то есть вы не сразу будете отдавать это все во Вселенную, а сначала вы наполните себя, то есть вот эта творческая энергия, она должна сначала подняться, наполнить вас, потом вы через то, что делаете, например, кто-то шьет, кто-то вяжет, кто-то строит, ну, у каждого свое будет. Вы через это творческое свое начало, через проявленное, что-то передаете в мир, и этот мир начинает вам возвращать. Двоечки. Отпишитесь, как у вас срезонировало. Так, вот эту карту откладываю, эту в общую колоду убираю. И я желаю вам смелости. Хватит уже сидеть там и бояться. Так, троечки, приветствую вас. Давайте посмотрим, что вам по судьбе. А у вас идет новое видение, то есть какие-то новые возможности. Что-то на вашем пути, вот начинается какой-то новый виток. И вам его нужно сейчас не пропустить. То есть поймать как за хвост удачу. Давайте посмотрим, с чем связано. Видимо, тут все сейчас проходят трансформацию. Хорошую такую. Итак, что идет по судьбе троечкам? Да что ж такое-то, вы все в клетках-то сидите сегодня. Все 3 варианта. А я еще думала, один делать вариант или 3. Даже одного было бы достаточно, потому что, в принципе, все пересекается. Ну, значит так. Так, смотрите, троечки. У вас тоже есть какое-то внутри стремление что-то реализовать в своей жизни. То есть есть какая-то большая-большая мечта, большое-большое желание. Но также есть и противоборство. С одной стороны, вы этого очень хотите, значит, такое есть. И хочется, и колется. Вот когда и хочется, и колется, вы идете в глубину своего подсознания и договариваетесь со своими внутренними частями, конфликтующими. С теми, которые одна хочет, другая колет. Да? Одна говорит «хочу», другая говорит «не дам». Вот здесь вам необходимо достичь компромисса. И вам идет по судьбе, что вы достигнете этого компромисса, вы найдете это решение. И потом у вас должно быть стремительное движение вперед,
потому что здесь рыцарь огня, он очень быстрый, он очень целеустремленный. Это как лазер, который вот устремлен четко в цель и прожигает, то есть достигает цели. И у вас здесь предстоит, наконец-таки, выход из клетки, в которой вы очень долго пребывали. Выход из каких-то ограничений, получение свободы. Вот эта свобода вам идет по судьбе. Высшие силы уже вас к этому подводят. И они говорят вам, что давай, давай, выходи, не бойся. Там все у тебя впереди будет хорошо. Ты только выйди. Мы тебя подхватим, мы тебе поможем. Плохо тебе будет, если ты останешься сидеть в этой клетке, в этой западне. Причем западня-то это открыто. И здесь они уже жестко предупреждают. Говорят, вот пока ты будешь там находиться, тебе будет плохо. И будет еще хуже. Чем дальше, тем хуже. До тех пор, пока ты не решишься выйти. Вот выйдешь, как бы ты ни боялся, преодолеешь свои страхи, мы тебе поможем. Мы тебя как вот на крыльях ангела понесем. Видите, здесь птиц сколько. Давайте посмотрим, где там вы сидите. Чего вы там боитесь-то? Компромисса вам не хватает какого-то. Угу. Да вы что-то вообще прям погрузились внутрь себя. Тоже какие-то эмоции. Да, раскладик-то у нас интересный. Ой, да. Короче, здесь тоже идет речь про любовь. Здесь тоже идет речь про соединение. Вот оно. Вот оно идет. Душой и сердцем хочу, а головой не могу. То есть голова не пускает, а сердце стремится. Перекрыли здесь себе все напрочь. Закрыли в себе все чувства, всю любовь. Ушли в себя. Что скажут другие, осудят. Что-то с ними никаких отношений портить. Лучше погружусь внутрь себя и буду делать вид, что у меня все хорошо. Хотя там внутри творится вообще непонятно что. Творчество у вас вот впереди, вот проявленное яркое творчество, которое, если вы проявите, привнесете в мир обогатится через ваше творческое проявление. Но вы же сидите и думаете, я лучше тут буду сидеть и не отсвечивать, потому что если я выйду, многие люди меня могут осудить. Они могут это не принять. Поближе покажу карту. Посмотрите. Видно? Там прям кошмар, да, творится в голове. Ой, сейчас вот как только стоит мне шаг сделать, и начнется осуждение, нападки, что неправильное решение, или вообще, что мне не надо, или что я неправильно что-то сделала. Да. В общем, какой бы вариант вы ни посмотрели, у нас сегодня сводится все практически к одному и тому же. Хотя, в принципе, это основа основ. В общем, давайте посмотрим. Ну, конечно, еще и в печали сидит. Сидите в печали, прям все плохо. А почему в печали сидите? Потому что вот легло прям на карту сердца, да? Хочется, очень хочется устремиться к тому, что вас вдохновляет. Но закрыли в себе все. Сердце хочет, голова не дает. От этого идет большая печаль. Творчество мы не проявляем, а здесь идет уже творчество. Вот прям вот вам говорят, выйдите уже, вы наконец-то. Ой, что еще-то? Давайте покажите нам. Что делать-то с этим? Ну, конечно. Вот оно. Соединиться вам нужно. Если это касается отношений, вот кто смотрит третий вариант, и у вас есть какие-то вопросы в отношениях, то вы вообще, не знаю, не видите, что ли, что у вас там человек идет по судьбе? Ну вот прям ваш кармический партнер, ваша вторая половина, ваше близнецовое пламя, ваше второе духовное я, король воды, королева воды. Вы соединяетесь, вот к чему он стремится, да? Вы соединяетесь, выходите из печали, выходите в состояние творчества. Выходите в состояние творчества, и что дальше? Давайте посмотрим.
у вас уходит состояние истощения, и вы вот как будто летите, полностью доверяя Вселенной. Вас Вселенная ведет, потому что все уже созрело. Уже к этому все созрело. Вас Вселенная ведет в ваше прекрасное, шикарное будущее. Она вас поддержит. Почему-то я говорила, да ты только выйди, мы тебя подхватим и на руках понесем. В общем, если, друзья мои, у вас стоит выбор партнеров, и вас к кому-то очень сильно тянет, или вы себя блокируете от какой-то любви, да, которая есть в вашей жизни, но вы ее заблокировали, что привело вас уже к истощению, потому что блокировать чувства – это на самом деле очень много сил требуется и энергии. Энергия должна течь, а мы ее подавляем. Все, уже организм не выдерживает просто. Поймите, что вам здесь нужно не бояться, а проявить свои чувства и слиться со своей второй половинкой. И тогда у вас происходит исцеление. Король воды, королева воды. У меня нет больше здесь никаких дополнений. Тут все очевидно настолько, что говорить даже больше нечего. То есть вам идет по судьбе ваша вторая половина. Мечтали – получите. Высшие силы сказали: хотела, просила, просил – получай. Но для этого сделай шаги. И тогда все будет хорошо. Троечки, отпишитесь, пожалуйста. Я так понимаю, что тоже будете писать в личные комментарии, в личные сообщения. Но мне интересно. Вообще расклад получился сегодня очень интересный. А мне даже, знаете, как стало любопытно. А какой у нас выйдет общий совет для всех трех вариантов? Если они так между собой сегодня пересеклись, хорошо. Давайте даже не то, что совет, а на что стоит обратить внимание. Сейчас еще послание ангелов достану. Прям как-то вот любопытно стало. Такое вообще очень редко бывает, чтобы три варианта совпали практически в один. Хотя изначально хотела один делать. Так, давайте. Я не могу. Опять вышла карта за пределами иллюзий. Ну да, выходите уже из своих иллюзий и отправляйтесь, вот как этот ребенок, в путешествие. Во внутреннее путешествие, в познание самого себя, в познание нового опыта. Не бойтесь, идите уже. Идите. Да, конечно, вас будет ждать перемены, изменения, но это изменения в лучшую сторону. Прекратите себя подавлять, поднимите свою пятую точку, и вас ждет трансформация. Супер, все. Все, здесь все сказано. Выходите за пределы иллюзий, что вам это страшно, что вас ждет там какие-то, я не знаю, крокодилы, бегемоты страшные. Выходите, смело идете, вот как этот ребенок, который тоже пересекался у нас в первом варианте, непосредственно, с детским любопытством. Вас ждут там изменения, изменения самого себя. Вы начинаете познавать себя новым. Вы отпускаете себя из тюрьмы, в которую сами себя загнали. Вам для этого нужно, да? То есть вытащить себя из этой тюрьмы, открыть свою энергию, поднять свою пятую точку, перестать лениться еще к тому же. И вас ждет вот прям вот такая глубокая трансформация. То есть здесь по трем вариантам у всех идет сейчас глубокая трансформация. А я, кстати, об этом, по-моему, уже сказала, да? Раньше, чем карту выложила. Да. Ну, отлично, карты это только подтвердили. В общем, друзья мои, я вам всем желаю успешной трансформации, чтобы эта трансформация пришлась вам во благо и подняла вас на новый виток вашего развития, чтобы вы через эту трансформацию вскрыли в себе еще дополнительные дары, которых раньше вы в себе еще не обнаруживали. Я желаю вам обнаружить внутри себя силу, смелость,
Я желаю вам обнаружить внутри себя даже дерзость и двигаться вперед по жизни. Но так как у нас сегодня все связано с любовью и творчеством, я желаю вам всем взаимной, искренней любви, проявления творчества, мира в душе, гармонии, наконец-таки ясности осознания и вообще всего-всего хорошего. Прекрасных выходных вам. Пишите, ставьте лайки, дизлайки, давайте обратную связь, мне это будет приятно. А я с вами ненадолго прощаюсь. С вами была Светлана. Пока-пока.